людям посланец и сказал: возьмите светильники свои и ждите назначенного часа. Приду за вами. Мудрые взяли светильники свои, запаслись маслом и стали ждать. Другие же зажгли огни и отправились веселиться. А иные забыли приготовить светильники и уснули. Наступила тьма. Пришел посланец. Мудрые зажгли огни и отправились навстречу посланцу света. Другие же с потухшими светильниками не нашли дороги, а иные не смогли проснуться. Людей с пылающими светильниками посланец привел к вратам небесным, и вошли они с любовью, которая зажигает огни в сердце, и двери за ними затворились. А те, другие, остались во тьме. Thank you.
класс. Они подготовили для нас песню на недельку до второго.